Всем здравствуйте, с вами Антоша, вы на канале Нуклеон, и мы с вами продолжаем проходить первый Биошок. В прошлой серии мы дошли вот до вот этой вот оболочки электромагнитной бомбы, которую нам в этой серии необходимо собрать. Смотри, если я нажимаю Е, он мне говорит: у тебя ничего нету. У тебя ничего нету, из чего ты ее... О, комментарий разработчиков тут еще остался, но мы его в прошлый раз заметили, да, мы его слушать сейчас не будем. Вот, говорит, у тебя ничего нету, и ты из чего собрался собирать, ты, дружочек-пирожочек? Вот, и дал нам миллион заданий, накидал нам вот сюда вот куча всего. Найти 2 кварты ионного геля, найти нитроглицериновый заряд, найти 4 отрезка R34. Господи, как все это сложно читать, какие сложные слова, блядь. Все это нам нужно, ну вот как я понимаю, для чего. Мы так-то вот тут написано найти офис Эндрю Райану, но мы его уже нашли. Но чтобы его открыть, надо перегрузить ядро. А чтобы перегрузить ядро, видимо, надо завершить электромагнитную бомбу. А чтобы ее завершить, надо найти эту хуйню. Господи. Слишком большое дерево всяких заданий получается. Но мы это сделаем. Еще мне один человек в комментариях писал, типа... Зайди в какую-то справку, посмотри, мол, там будут уровни того, как ты сфоткал всяких врагов, и что за них дают, и тому подобное. Но вот здесь вот я порыскал сейчас, пока видос не начал записывать, я вообще ничего похожего не нашел. Я не знаю, тут как бы просто, ну как, написано, что к чему. Вот так вот просто написано. Я не особо нашел ни в закусках и лекарствах, но это явно не то оружие. Тут, конечно, есть фотосканер, но тут просто написано, как им пользоваться. Сделать фотку, ла-ла-ла, сделать достаточно фотографий, получите различные бонусы в битве против этого типа. Типа бонусы получите, но какие, я не увидел, где здесь оно находится, так что хер знает. Вот заметки, как бы, виды урона, смена оружия, изменявших плазмид способностей, ну... Что-то не знаю, короче, не заметил. Возможно, имелось в виду посмотреть именно на какой-нибудь вики или типа того, ну ладно. Хватит тут стоять, пиздеть, так сказать, говорит. Пиздеть с тобой хорошо, но надо и как бы и дела делать. Давай-ка мы на всякий случай сразу, кстати, этот фото... Блять, вот неудобно с ним бегать, тут все, картинка так размывается. Опа. Хорошо, уже один. Вот мутант-стрелок. Вот у нас есть здесь вот это вот, да, показывается. Фотоглаз, там 10% это у нас этот стоит, плазмид. Вот здесь показывается, хорошо, мутант-стрелок, прогресс следовательно С. Но типа, где это посмотреть еще? Вот здесь вот где-то я тоже этого не особо нашел. Где-то вот тут вот, ну, хер знает. И в управлении нету такого, чтобы открыть именно какую-то вот эту справку, в которой написано, Блять, да ты заебала стрелять, сколько можно. В которой написано, каков процесс исследования у нас сейчас. Что-то я сегодня, короче, мажу. Если я сегодня буду слишком много мазать, короче, то ты имей в виду, сегодня у меня была очень классная бурная ночка. И, к сожалению, нет, это не то, о чем ты подумал. Она была настолько бурная, что я сегодня поспал, блядь, наверное, часа 2. Но тем не менее, я сел, я записываю все ради вас, потому что, ну, надо. И так там целый день, получается, не выйдет видос. Целый день, представляешь? А как это я так могу оставить-то? Вот. Поэтому сижу и записываю, в принципе. Все ради вас, так сказать. Так, давай-ка пошли мы, наверное, так, обратно. Ой, бля, тихо. Что такое? Это в меня какая-то турелятина стреляет уже, да? Какая-то турелятина, скорее всего. Ать! Вот оттуда что-то, да? Нет. Вон вылазит что-то, какая-то хуйня. Нет, не вылазит, подожди. Откуда в меня кто стрелял? Непонятно. Почему мне стрелка тут куда-то вот не туда на меня хочет вести? Куда ты меня хочешь вести? Я ж там был. Я же здесь уже был. Ты меня куда хочешь вести-то, блядь? К вот этому моему основному заданию мне это не надо. Подожди, давай перенастроим стрелочку немножко. Зачем у нас вот это выбрало? Давай вот это вот ты выберешь, нет? Я его где найду-то, блядь, тогда? Ну, умный, конечно, тоже. Я не знаю, сделали тут стрелочку, которая ведет не туда, куда мне надо. Ну, давай тогда искать на шару. Будем этот вот гель и все подряд, и все вот это. Походим мы, собственно, сейчас, по крайней мере. Оу. Где ты вышел, молодец? Где ты, блядь, вышел? Где ты идешь, орешь? Это он где-то сверху или где? Или здесь где-то? Я, если честно, даже не помню, откуда я здесь пришел, потому что последний раз Биошок я записывал несколько дней назад. Вот, наверное, надо было как бы немножечко вспомнить, но я думаю, мы тут все разберемся. Так, это нам не надо, соответственно, меня. По-моему, я где-то сверху прошел. Где-то я сверху ходил, вниз я забуривался или нет? Нет, я тут не забурюсь, надо вот оттуда буриться. Короче, открываем, соответственно, вот эти вот двери, взламываем. Раз они не взломаны, явно мы их не взламывали. Итак, раз, давай. Так, ведет он наверх, мне ее, значит, наверх. Мы пойдем вот сюда, вот тогда наверх, вот сюда, вот наверх. Бляха, не, еще одну наверх, еще. Где, куда я положил-то? Вот это вот сюда, и... Ой, не то взял. Так, тихо, и вот это сюда. Отличненько, успешный взлом дверей. И пойдем мы, наверное, сюда. Бляха, ё-моё, подожди-ка секунду. Мне нужен немножечко моего телекинеза. Давай-ка стулом я вот так вот, оба.
Отлично, хорошо. Давай-ка я еще стулом его немножко хуякну. И еще, чтобы вот точно ни во что не врезаться. Где тут дурак? Вон он идет. Давай закрой. Закрой нахуй сюда, не надо идти ему, блядь. Что-то там из типа американской классики, там 80-х и тому подобное. Ты же не сюда идешь. Ты же не сюда идешь, я только открыл эту дверь. Ну, правильно, сюда и не надо было идти, все правильно. Все правильно. Так, а что тут есть? Блядь, что-то притянуло, что хуй знает. Да ладно, у нас до хера этого. Вот, стул мне нужен, стул обратно. Давай-ка еще мы, где вот? Вот эту хуйню, ладно, мы сможем обойти, а вот эта вот хуйня мне не нравится. Ну ладно, хорошо, то... Тихо, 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 тихо. А вот это вот я могу сделать? Могу, конечно. Опа, давай вот сюда вот тогда ее. Сразу будем эти херовины. Пулеметная турель, так мы ее обыскивали. А, в тебе что-то еще и было? Давно? Нихуя себе. Блять, сколько их тут много-то? Сколько их тут много? Ну-ка, давай-ка сюда. Давай наверх куда-нибудь. А, вот так вот можно, да? Понял. Давай как-нибудь вот туда, не знаю. Куда-нибудь туда, короче, нацелься. А ты чё? Ты чё не нацелилась-то? Алло? Алло? Там что-то еще заело, блядь. Так, ух, ну ты молодец. Себя-то нахуя притягивать. Так, жидкий азот возьмем. Правда, не пользуемся им нихуя, но... А, у нас и не может. Да, окей, хорошо. Стальной болт, алкоголь, это все забираем. Это все мое. Это все себе. Это все сюда. Что там за игра? Такая... Да. В смысле? В смысле? Подожди. Что значит пора идти, мистер Би? Что значит пора... Только ты здесь откуда? Тебя же здесь не должно быть. Тебя не было, вы видели? Там же он один шел. Она откуда взялась-то? Что ты... Да подожди, ты куда мне деребанишь-то? Не-не-не. Подожди, ну давай тогда загандоним, нихера себе. У меня так-то сколько тут собрано? Маленькие стрички на этом уровне. Одна сдохшая, это, видимо, когда я ее немножечко... А другая, вот видишь, ходит с вот этим дебилом. Ладно, хуй с ним. Давай тогда вот его заебошим, мальца. Мальца совсем чуть-чуть заебошим. Ага, беги сюда, давай, я похожу вот так вот здесь вот. Ты же не убил эту маленькую девочку, нет? Не убил. Хорошо, пока по-тихому, аккуратненько. Да не надо так сильно-то, не надо так сильно, подожди. Не делай мне ничего, не делай мне больно. Я, блядь, не люблю так, я так не люблю. Тихо. Ать, опа, аккуратно. Давай, мистер Би, пизда. Ага, пизда тебе, мистер Би, короче. Так, где девка? Так, спасти. Нет. Все. Тогда, получается, мы всех троих на этом уровне нашли. Ну, одну я помню, что мы случайно там, я нажал не ту клавишу, мы ее захуячили. Но в плане, как бы, ну, нормально, в общем-то, получается. Да, давай. Спасибо. Хорошо, не за что. Я, правда, ну да, одна у меня немножечко туда крякнулась. Но это не я, это все кнопки, я вообще. Я как будто бы кнопки нажимаю. Это не я кнопки нажимаю. Ангелочек. Время спать, ангелочек. Ты полезла спать опять, что ли? Ёб твою мать, как ты тяжело забираешься. Как пиздить меня, так я не знаю. Они прям вот самые такие эти. Самые бодрые, у них там все нормально. Они такие хуяк. А как спать, так они не могут. Так, ладно, выруби мне одну и ту же песню, которая тут уже херачит сколько, не знаю. Блять, а как вас куда выкинуть-то можно, чтобы прям вот, ну-ка давай, в себя. Вот сама тут, стой, короче, сама с собой. Так, кто это играет-то, где? Вот эта хуйня играет. Так, заебал граммофон. Хорош играть. Хорош играть. Дай в тишь. Да, блядь, зачем ты ее так притягиваешь? Что очень сильно быстро. Нитроглицерин, вот он, кстати. Вот и он, как, правда, он выглядит как цветочек какой-то, или как, не знаю, как лампочки со светодиодами. Немножко странновато. А о чем мне тут на... Давай-ка послушаем, давай. Кровь на улице? Ну, конечно. Некоторые пошли по пути саморазрушения, злоупотребляя плазмидами. Само собой. Но я не собираюсь делать заявление и диктовать законы. Великая цепь движется медленно, но мудро. Именно наше нетерпение открывает путь правительственным паразитам. А когда вы впускаете их, они начинают пожирать город изнутри. Лучше бы, блядь, не рассказал, честно говоря, как открыть, блядь, стол. О! Непонятный переключатель. О! Спасибо, Эндрю. Что такое? Ебать. Спасибо, Эндрю Райан, говорю. Не, нихуя не спасибо уже. А-та-та-та-та-та-та. А-та-та. На. Хорошо. Давай взломать. Давай взламывай. Эндрю Райан такой тут все что-то рассказывает. Пока непонятно все равно его теория. Как бы он так такими, ну, достаточно абстракциями на самом деле говорит. Это не очень прикольно. Я-то думал, он мне более расскажет, ну, свою как бы нормальную теорию. Ох, блять, как у вас тут все не кстати. Так как у вас тут все по-дурацки вот это придумал-то ты. Так, давай тогда мы сюда. Ага, вот сюда вот тогда. Вот таким вот идиотским путем пойдем через все вот эти такие. Оп, сюда. Так, ну хорошо.
Если к нам тогда зайдут, то получается... О, мина это хорошо, мина это прекрасно. Если к нам зайдут, то они сразу же огребут у нас от турелечки. Мы пока улучшим, знаешь, что? Знаешь, что? Наверное, убойную силу гранатомета мы улучшим. Наверное, да. Да, мы улучшим ее, потому что мистер Би что-то долго как-то уже глушится, он как-то посильнее стал, не знаю. Так, нитроглицерин. Один это был? Один? В смысле один? Подожди, не туда зашел. В смысле один? Так, а мне-то на 2. А, нет, один, все правильно. Я думал, я вот с этим спутал. Ионный гель. Ионного геля мне на 2. А когда я уже нашел R34, 2 отрезка? Хуй знает, пока тут ковырялся, я что-то даже не заметил, что я их нашел. Как где-то нашел. Вот батарею я сейчас нашел. Давай обращать внимание, что я нахожу. Я думал, что я нахожу эти маленькие такие части для делания патронов, вот этого всего. А нихуя себе, что я, оказывается, нахожу жесткое что-то. Так, ну понятно, что я туда могу пойти вставить туда эту херню, но пока она мне ничего не даст. Пока мне это ничего не это. А вот сюда-то мне можно, нет? Вот сюда-то вот так вот я сделаю. О, можно. Можно, смотри-ка, давай труп обыщем. Что у тебя? Керосин? У тебя ты вот просто здесь умер с керосином? Интересно, как это у тебя, конечно, получилось. Так, ну давай тогда наверх. Давай, наверное, наверх пойдем. О, подожди секунду. Подожди секунду. Стой, стой, стой. У меня зарядочка вылетела из телефона. Ать, все хорошо, у меня на нем таймер просто. Кто в меня стреляет-то, блядь? Откуда? Сверху? Или откуда? Я не понимаю, но он меня явно не попадает. Откуда стреляет? Ладно. Флаг ему в руки, когда-нибудь попадет, короче. Где-то идет какая-то жесткая перестрелка. Пока нормально тогда, ладно. Пойдем наверх. Поднимемся. Где-нибудь бы еще вот здесь вот нам бы пролезть. А, вон вижу. Где-то вот здесь вот должна быть какая-то... Вот, да, дверь. Она прям вот в тени, еще не видно света, ни хера. Пойдем тогда здесь посмотрим, что у нас тут. У нас тут послушать можно. Ну? Поставил новые прокладки. Что за бардак? В общем, код 0512. Если вдруг тебе когда придется там заниматься ремонтом. Это вот сюда вот имелось в виду код 0512, да, я так понимаю? Скорее всего, офисов, да, Кибирс. Ну, походу, сюда, скорее всего. Мы могли тут не взламывать ничего, а просто код найти, ввести. Но он тоже поторопился, он тоже решил взломать. Ладно, тогда поживем так. Поживем так, уж ничего не поделаешь. Так, тут я тоже этого мистера Бабблса захерабался. О, моток проводов R34. Так вот, это с них, что ли? Нихуя себе. А есть с кого-нибудь другого все это? Оп, здорово. Здорово, мужичок, здорово. Подожди, я тебя немножко зафоткаю. Вначале немножко тебя зафоткаю. Ты у нас кто? Ты у нас мутант-стрелок. Этих я не люблю, блядь. Этих я не люблю, они очень много дамажат. Очень много дамажат, очень много попадают. Несмотря на то, что я тут стараюсь как-то мансить, туда-сюда, из стороны в сторону бегать, но это не особо помогает. Так, батарея у тебя, пирожные с кремом, хорошо. Так, где мы были и где мы не были? В принципе, вот там вот где трупы мы скорее всего были. Но мы тут так сумбурно тоже, по-моему, пробежали в последний раз. Прям такие тёп-тёп-тёп, по-быстренькому. О, есть одна кварта ионного геля. Нихуя себе. Нормально, быстро. Хорошо, что сюда завернул все-таки. Ну, забрали и хорошо. Тут больше ни херца нету у нас. Патроны мне пока делать не надо. По крайней мере, на автомате меня устраивает количество патронов. На остальном не знаю, но пока, короче, не буду я тратить вот эти вот бабосики свои бабосянские. Так, поднялись, все посмотрели, сразу все углы посмотрю. Мало ли тут стоит вот реально какая-нибудь вот эта вот очередная там кварта или моток этих проводов, которые мне нужны. А я их пропущу, да ну его нахер. Ну его нахер. Посмотрим пока на прекрасный красный мир. Почему он тут красный? Почему тут решили красную подсветку сделать? Непонятно. Так, ну пойдем. Кто-то там еще попездывает. Кого-то мы не доебали. Так, здравствуйте. Ага. Где-то слышу этого опять. Где-то слышу мистера Бабаблса. Где-то Бабаблс ходит. Тут я помню, как мы жали на этот, на рычажочек. Тут мы тоже, у нас такая была эта сумбурная достаточно хуйня. Мы тут бежали, всех разъебывали. Так, сейчас проверим. О, как мало патронов-то. Как мало патронов-то, блядь. Подожди-ка, вот этих вот много. Тоже мало. Это хуёво, но мне его надо заебошить. Мне его прям надо заебошить, чтобы с него моток проводов хуякнуть. Подожди-ка. Есть идея. Давай я тогда вот так вот, наверное, сделаю. Ты вот здесь пойдешь? Ты вот здесь пойдешь, тебя не шутну вот так вот, если подожгу здесь все, нет? Наверное, нет. Наверное, не подожгу. Наверное, нет. Блять, плохо. Что ж делать-то? С дробаша его, что ли, хуячить? Но мне не хватит столько, наверное. У меня не хватит прям. Ну, 43, конечно, у меня есть картечи, но мне не хватит в плане того, что аптечек. У меня нет столько хэпышев. Хэпышев-то нету, блядь. О!
Ой, дурак, здорово. О, спасибо. Ну давай, пизди его, давай, давай. Стой, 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 стой. А, точно, я вспомнил. Блядь, да не то ты сделал. Зачем? Зачем его-то? Нахуя? Подожди, нет, Бабблс, я не это хотел сделать. Да стой, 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 стой. Бабблс, Бабблс, успокойся, подожди. Дай-ка я вот сюда вот пролезу. Дай, вот сюда вот заберись. Ну хотя ладно, тут тоже сойдет. Тут тоже сойдет. Ну-ка, на-ка нахуй. Подожди, акробат, блядь. Стой, акробат. На-ка нахуй. Подожди. Хорошо, вот так вот тебя. Ну-ка, давай, падай. Падай и вот сюда вот падай. Ты сгоришь? Ты сгоришь, хорошо. Так, Бабблс, ну-ка я тебя вот так вот немножко тоже подожгу на всякий пожарный. И расстреляю просто отсюда тогда с арбалета. Он же тоже нормально дамажит. А отсюда он меня не достанет, по идее. Ну-ка, панч. Хорошо. Вот так вот и буду тогда стрелять. Бам. Замечательно. Бам. Слушай, по-моему, это читы какие-то, я не знаю. Что-то он там встал, он уже весь это пузырится, кровоточит, короче. Так, хорошо. Иисус его там любит кого-то. Окей, ладно. Так, все, теперь можно мне выбраться-то? Можно выбраться? Отлично, хорошо, можно? Спасибо, спасибо. Это замечательно. Я не пойду к тебе, нет, не пойду. Все, я мотки собрал. Мотки собрал, по-моему. Ну-ка. Да, мне осталось только, получается, 2 кварты ионного геля захеракать. Так, ну пойдем тогда. Пойдем поищем здесь, наверное, еще одну кварту ионного геля. На всякий... Вон она, вон она. Вот это она же, да? Это же она? Ой, блядь, как быстренько. Как быстренько мы все собрали. Я думал, это займет пиздец сколько времени, а что-то так все забралось и забралось. Тут, правда, все пиздят. Наверное, мы сейчас все-таки купим. Вот здесь вот мы все-таки купим, наверное, этот. Точнее, ну, да, получается, купим аптеку. Аптек прям, наверное, до талого надо закупить. Мне почему-то так кажется. Где у нас эти все магазики-то? А где? Я не туда пошел. Подожди, универсальный... Так, здесь мы тоже, кстати, можем сделать. Нет, тут нехуй делать. Ладно, не буду я это сделать. Не хочу сейчас этим заниматься. Блядь, что-то я куда-то не туда сдребаляхнул. Куда-то не... Вот, здесь. Нет, вот да, здесь. Да, добро пожаловать на распродажу. Давай мы тебя взломаем, чтобы ты был более распродажный. А то, говорит, распродажа, строить все пиздец. Втридорога, короче. Так, давай мы сюда пойдем. Потом, получается, наверх пойдем, потому что у нас тут все как-то в жопе. И вот я уже вижу как бы дорогу-то, в принципе, да. Пойдем сюда. Слушай, как-то хорошо это сделалось. Так, сюда тогда, сюда и одну продолговатую. Смотри, сама взяла, построилась и замечательно. Так, давай купим предметы тогда. Аптека до талого. Ох, прям мне так хорошо сразу стало, как только я осознал это. И давай, наверное, осколочных гранат вот так вот еще купим. Они, в принципе, пригождаются, особенно когда мы каких-нибудь... Вот, опять. Опять он там... Опять мы бабблсов, хуябблсов будем бить, походу. Ладно. Пойдем тогда. А, это ты здесь резнулся опять, что ли? Нет. А где? Непонятно. Непонятно, ну ладно. Пойдем тогда собирать, короче. Пойдем собирать и соберушку. Разбирать разберушку тогда. Так, где она? Тут где-то вот здесь, да? Да. Окей, собрать раз. Это мы поместили что? Ионный гель, по сути, поместили. Я так понимаю, вот эти вот 4 лампочки загорелись. Что-то еще загорелось, хотя вроде ничего не изменилось. И вот это. Все, все. Электромагнитная бомба собрана. Конечно, давай возьмем. Куда ты ее запихаешь, блядь? Смотри, сейчас в карман засунет, да? Где она, блядь? Куда ты ее запихал? Давай вынимай, блядь, природный карман. Надеюсь, что так. Ага. Тебе надо пробраться к ядру мимо поста геотермального контроля. Вот тогда и проверим, знали ли эти умники, о чем толкуют. Ну, сейчас проберемся, конечно, Атлас, но ты вот ответь мне на... Ой, подожди. Пиздят там очень много. Вот, Атлас, ты мне скажи. Ты мне хоть раз, блядь, за всю игру помогать собираешься, нет? По правде вот прям. Придешь, нет, хоть раз, блядь. А то ты меня немножко подзаебал. Что ты мной командуешь, а по факту не приходит вообще. Так, мутант-стрелок хорошо исследовали. Ну-ка, на-ка нахуй. Ать, аккуратненько. Панч! Замечательно. Так, нет, надо взять тут автомат, потому что они тоже далекие. Давай мы тебя твоими же патронами, короче. Твоими же патронами. Да. Вот так вот, аккуратненько. Отлично. Отлично, забрали. Так, где ты меня там слышал? Ты меня не слышал, Человек-паук. Пауков мы, по-моему, нафоткали. Они даже не фоткаются, насколько я помню. Мы их нафоткали, когда с этим... С Сандером Коэном хуярились. По-моему, мы их дохуя нафоткали. Да ебать, вас тут живы. Откуда у вас тут столько? Я не буду с ним драться, короче, не хочу. Не хочу с ним сегодня драться. Ой, мать с Мишкой. Это я помню. Давай. Вы... Так, а ты в смысле? Ты чё везде тут ходишь-то? Я пройду мимо. Я мимолетом. До свидания. Я тебе ничего не делаю. Сестричек ты их не трогай, у тебя их и нету, поэтому все хорошо.
Так, ну и пойдем тогда. Куда ты меня ведешь-то вообще, кстати? Ты меня сейчас ведешь уже установить устройство у ядра. То есть к самому этому вот ядру, да, ведешь? Окей, это нам, получается, скорее всего, надо сейчас вниз будет спускаться, да? Так, кто пиздит? Кто где пиздит? Непонятно. Непонятно, кто где пиздит. Хорошо. Хорошо, спускаемся, я так понимаю, вот туда вот прямо. Это, ну, единственное, что похоже хоть как-то на ядро, да? Поэтому идем туда. О, что это такое? Это, подожди, может это, конечно, что-то не то, что мне нужно? Напалм. Но напалм у меня... А, нету. Серьезно, нету. Но мы огнем не особо и пользуемся, на самом-то деле. Так, а что? Это закрыто. Нам сюда? Прям сюда? А, вот это ядро. Геотермальный контроль. Но это все где контролируется, да, раз контроль? Что логично. Океану не терпится затопить Восторг. Это случилось сразу, после начала войны. Читал об этом в газетах. Погоди, сейчас посмотрим, что можно раскопать. Давай, раскопай. Что значит океану не терпится затопить Восторг? То есть вы как-то все хуево установили, что все, короче, протекает, и вы теперь вините океан? Так это не океан виноват, это этот. Так, с помощью гаечного ключа. Это ладно, это не то. Винит океан, да? А по факту, как бы, виноват это, блядь, строители вообще-то, нет? Которые все это строили. Безответственные такие немножко. Так, тут мы тоже менять ничего не будем, пока ничего не получали, потому что... Ой, блядь, как я не люблю, когда вот так вот заходишь, эта хуйня сразу включается. Да. Стой. Стой. Все, хорошо. Дай-ка я тебя взломаю сразу же, на всякий случай. Да взломаю, я тебе говорю. Взломаю. Да взломаю, блядь! Чего она не взламывалась-то? Так, аккуратненько. Аккуратненько. Это все открываем. Так, можно идти тут через дохера вещей. Но мы пойдем. Давай вот так вот, короче, мы пойдем. Да, сюда наверх. Бляха. Это у нас есть. Хорошо. Вот сюда. Вот сюда. Теперь нам надо наверх. Вот прям вот такую вот шпуньку. Теперь вот сюда вот это наверх. Вот сюда вот это наверх. И одну вот эту. Замечательно. Ускорить. Хорошо. Так. Медицинский доллар. Давай взломаем, мало ли тут будут враги какие-то. На всякий случай взломаем. Так, тут я пройду. Смотри-ка, тут я даже пройду. Нихера себе, вы даже ловушек не наставили до херища. Так, мне надо, знаешь что? Вот так вот. Теперь вот это наверх само уже идет. Хорошо. Еще примушки-то есть? Одну примушечку хотя бы. Хорошо. Это примушечка есть. Это есть. Погнали. Отлично. Пока что взломаем. Что это у нас? Жидкий азот. Да у нас его до хера, говорят. Поэтому не будем. Так, еще есть? Ну, конечно, есть, блядь. Конечно, кто бы сомневался, что их нет. Ать! Замечательно. Да давай взломаем. Блядь, Атлас, ну ты меня сбил. Поток магмы, используя перераспределительный клапан. Тогда вода остынет очень быстро, и ты сможешь добраться до ядра. Но Райан точно заметит. Возможно, для надежности поставит защиту по периметру. То есть, как бы, чтоб мы не делали, нам Райан все равно пизды даст. Типа, не будем к нему в офис пытаться проникнуть, даст пизды, будем, даст пизды. Что мы вообще тогда там делаем? Так, надо идти наверх, на самом деле, до Талова. Давай вот так вот пойдем тогда. А затем пойдем вот так вот. Тут опять наверх нам нужно. Вот так вот эта верхотушка. Это сюда. И вот если примушек хватит, а их, блядь, не хватит быстрее, а их не хватит. Ну, давай тогда вот этими диагонульками тогда вот это вот все сделаем. Вот так вот тогда. Ага. По-дурацки немножко получится, но сойдет. Так, тут все у нас оффлайн. Ладно, оффлайн. Контейнер, аптека. Неплохо. Мины. Неплохо. Доляры хуёво, потому что можно было и побольше мне доляров дать. Так, ну чё? Делаем, да? Уже все? Уже можно? Уже прям вот, ну, хуячить, да, или чего? Ну, давай. Уничтожит ли тебя эти создания? А, ну, типа, она удерживает. Подожди, сейчас я послушаю. Если ты попробуешь сбросить меня в пропасть, то и сам полетишь следом. Я предлагаю тебе быструю смерть. Охуенное предложение. Куда лучше того, что тебе предстоит узнать, когда ты победишь. Ну, я лучше узнаю, короче, ладно. Я лучше узнаю, а то что быстрая смерть, это как-то я быстрая смерть. Я могу точно так же закрыть игру просто тогда. Быстрая смерть, нихуя себе. Так, ну-ка ты иди нахуй давай. А он не поворачивается назад-то хоть, нет? Не, вроде не поворачивается назад, нормально. О, это хорошо, что я тебе хуйнюшки взломал. Так, ну-ка я тебе помогу немножко. Подожди-ка. Где? Оп. Отлично, в движении сейчас еще должен быть, да? Да, прогресс А, хорошо. Отлично, погнали дальше. Ой, блядь, как долго, если вот... Ой, как долго. Ладно, вертим. Вертим, крутим тогда. Давай, может, до Талова даже докрутим, нет?
Может, они сюда ничего и не сделают мне? Вот, смотри, троечка уже. Нормально, хорошо. Ну, ребят, вы ничего мне не сделаете. Я просто для талого кручу-верчу. Вас мало. Вас прям очень мало. Все, я все сделал. Вас мало, я говорю. Типа, как-то Райан послал очень малое количество народу. Так, ну что ж. Давай остываем ядро. Ядро остывает у нас через океан. О, туда теперь можно спрыгнуть, прикольно. Я так понимаю, нам туда и не надо, нет? Ага. Они все мертвы? Надеюсь, что так. Надеюсь, он еще надеется. Пора направляться к ядру. Ну пошли к ядру. Подожди, говорю. Пошли к ядру. Я же там не исследовал вот это вот место еще. У нас же тут вот где-то еще было. Так, подожди-ка секунду. Это у нас что? Осколочная граната. Пойдет со мной. Со мной пойдет вместе, конечно. Так, давай-ка вот сюда вот я слямзю. Так, где-то вот здесь вот. Нет, не здесь, но тут тоже что-то есть интересное. Так, чувачочек. О, подарок. Я же говорю, что я что-то проебал, по-любому. Я не знаю, что это за хер, но я его заебошу. Вот, усовершенствовать оружие тут еще можно. Собрался я, конечно, блядь, да. Давай, наверное, снижение отдачи, вот это вот, да. Потому что что-то... О, нихуя себе, дробовик валяется просто так, никому не нужный. Снижение отдачи, потому что автомат очень сильно вот так вот у меня наверх улетает постоянно, когда я пытаюсь стрелять. Мне это вообще прям не нравится. Ну-ка. О, теперь хорошо. Теперь хорошо, и домашний тоже, по-моему, отлично. Куда ты полетел? Ты где? Куда-то взял, улетел. Зачем ты куда-то улетел? Так, подлутаемся, поищем тут все. Сейчас мы, я так понимаю, будем куда-то на днище спускаться, в самое дно. Поэтому надо сейчас тут все подлутать, поискать потрошки, еще что-то. Вот сюда спустимся. Я помню, что там сзади тоже были приколюхи свои. Подарок от Теттенбаум там был, опять же. Какой нахуй Господь? Ты что тут лазаешь-то, блядь? Тебе разрешение есть, блядь? Паркурщики ебаные. Иди, блядь, уроки учи, давай. Прыгает он тут по дворам. Так, это мы забираем. Не безумие, послушаем. Построить город на дне морском. Ну, это тупость, согласен, да. Мы могли бы освободиться от цепких лап паразитов. Ну, Еще мы могли бы создать экономику, которая где угодно, на земле. Общество, которое они не сумели бы уничтожить. А тут они прям не уничтожают, да? Построить восторг на дне моря. Невозможно было построить его где-либо еще. Ну, мне кажется, возможно. Типа, на вас же точно так же и здесь накидываются, по-моему, все, нет? Так, вот 200 адом мы взяли. Блядь, мины не используем нихуя. Тут у нас что? Заткнись, нахуй. Не играй, блядь. Не играй, подожди. Дай послушаю. Аня Андерсдоттер. Вот это круто. Наверное, я могла бы согласиться. Рехнуться можно. Я верила во все это. Верила в Райна. Но когда дела пошли скверно, Райан сам перестал верить в восторг. Перестал верить в великую цепь. Он верил только в силу. А теперь здесь все трещит по швам. И моя дочурка пропала. Даже хуже, чем пропала. Стала одной из этих тварей. Так что же, я убийца? Но вот сейчас мы это и выясним. А ты как будто не знала, куда идешь, да, я так понимаю? Так. Может, и не знала, кстати, реально. Может, и не знала. Так, давай мы что возьмем-то тут, наверное, да? У нас тут, на самом деле, столько дохуя всего. Это у нас всякие эти, соответственно, да, тоники, хуёники. При ударе вы выделяете электрический разряд, нанося урон всему, что вас окружает. Увеличивает урон от гаечного ключа. Это хуйня. Уменьшает силу тока при взломе. Нет. Эксперт уменьшает сложность при взломе турелей, роботов и камер безопасности. 20. Нет, подожди, давай-ка я наверх. Вначале я возьму то, что прям мне хочется, то, что прям нужно. Во-первых, это будет, естественно, улучшение здоровья, да. Ячейка физического тоника. Возможно, кстати, возможно. Давай возьмем. Ага. Вот у нас открылась еще одна. Хорошо, спасибо, блядь, спасибо. Давай вот и этого тоника. Хорошо, увеличим. Да. Это тоже пригодится. Боевой тоник тоже пригодится. И вот теперь мы смотрим, соответственно. Замораживает на более долгий срок, дает больше времени уничтожить замороженного врага. Неинтересно. Создайте приманку, которая отвлечет от вас внимание атакующих. Неинтересно. Привод я объект бешенства вынуждает напасть на кого-то другого, кроме вас. Максимум Евы. Да мы Евой-то, блядь, почти не пользуемся тоже. Так. Рой насекомых. Еще более опасный рой насекомых. Ладно, не знаю. Не знаю второй, потому что я не знаю первый. Циклон-ловушка. Забрасывает мутантов выше в воздух, чтобы они оказывались над вихревыми воротниками. Акустический удар. Силовой удар, отбрасывающий живые организмы предмет назад.
Электролизатор, вызывающий более длительный шок. Последнее слово области боевого применения вызывает особо длительный шок. Поджигайте живые и неживые объекты. Повторное использование увеличит супер жар. Бляха, ну может быть, не знаю. Получаете меньше урона от электричества. Наносите больше урона, когда атакуете с помощью электричества. Минус 2 отметки тревоги, минус 2 отметки перегрузки. У нас, по-моему, есть хакер-эксперт. А у нас он и есть, по-моему, нет? Не помню. Но, по-моему, какой-то есть точно. Вы не несете меньше урона от огня и сами наносите больше урона, используя огонь. Ага. Как по-дурацки написали. Несете меньше урона от огня. Получаете уж тогда бы написали. Что так сложно-то? Плазмиды потребляют меньше Евы. Торговый эксперт. Да подожди ты. Снижает цены в торговых автоматах. Давай вот это мы возьмем. Да, это мы возьмем. Это мы поставим, знаешь, вместо чего? Вот у нас есть хакер-эксперт обычный, да. Мы поставим его... А я пока не скажу. Пока тебе не скажу, куда мы его поставим. Приглушает звук шагов и значительно увеличивает урон при нападении на ничего не подозревающего врага. Экстра питание получает дополнительное здоровье. Давай вначале мы еще купим хакер-эксперт вот этого, да? Угу. Как-нибудь можно сразу тут заменить, да? Блять, не получится. Вот вместо вот этого поставить. О, это я заменил, да? Хорошо, вместо вот этого тогда поставлю. Так, получается дальше. Дополнительное здоровье, это ладно, это хуйня. Взрыватель машин, посмотри, что это такое. Увеличивает урон, который вы наносите камерам слежения, турелям и роботам. Нет, не надо. Всякий раз, когда вы что-то взламываете, вам добавляется немного здоровья и Евы. Ой, это хорошо. Это прям хорошо, но куда бы это поставить? Наверное, вместо вот этой вот хуераги я поставлю, да. Скоростной взломщик, эксперт безопасности, держатель ключа. Ладно, это пока не надо. Тогда пока вот так вот. Пока вот так вот, пока походим вот так вот, как есть. Хорошо, в принципе, меня пока устраивает. Тогда получается. Здесь вот мы где-то, по-моему... Вот сюда вот мы не ходили, да? Да, вот сюда вот. А это то же самое, это та же самая дверь. Блять, ну ладно. Ну ладно, хорошо. Тогда поехали. Вроде как дела закончены. Поехали тогда здесь. Ох. Это будет сейчас, наверное, кстати, переход по локации. Возможно. Я думаю, что да. Скорее всего, это будет... Ой, бля, чё? Лифт второй у вас тут немножко разъебан, по-моему. Наверное, сейчас уедем куда-то. Блять, эти скримеры. Все же тебе тут нравится. Ты ощущаешь нечто необъяснимое. Подумай немного, и, возможно, нужное слово придет на ум. Ностальгия. Ну, может быть, кстати, и ностальгия. Я не знаю, потому что мы не знаем предыстории про главного героя. Может быть, он и... А может, он и основал, короче, там типа вот это все, нет? Пульт управления лифтом. Давай, погнали. Да нихуя мне не предложил, реально. Я не знаю, зачем мы его слушаем просто так, по приколу. Потому что ты нас убить хочешь, вот почему. Вот и все. Сюда надо спрыгнуть или что? Или что надо здесь делать? Установить электромагнитную бомбу. Давай. Давай устанавливать. Что, надо съебаться, наверное? Нет, может быть? Может быть, надо съеба... Ясно. Ясно, понятно. Съебаться у нас не выйдет. Ага, перегрузили. Хорошо, сейчас будет миллион врагов, нет? По-моему, да. По-моему, да, сейчас что-то будет очень-очень плохо, короче. Так, Бабблс, хуявился, ты меня не трогаешь. Ты меня не трогаешь, а вот ты меня будешь трогать. Что-то мне там надо щелкнуть, я не понял, что мне Атлас сказал, потому что очень шумно, я Атласа вообще не слышу. Я из себя-то хуёво слышу, если честно. Прям приходится сейчас как-то громко разговаривать, чтобы хоть что-то услышать, что я говорю через наушники. А тут что-то все заорало тоже. Так, ну пойдем тогда. Пойдем. Я так понимаю, что надо щелкнуть этим рычажком, чтобы в офис Райана попасть, раз уж мы перезагрузили все. А моя, бля, сила в дробашике, на самом деле, вот, поэтому вам меня тоже не очень одолеть, мне кажется. Ну-ка, блядь, ты чё тут, попрыгунчик-то, алло? Попрыгунчик, блядь, ты чё? Так, перезарядись, ладно, он меня куда-то тут упрыгивает. Так, секунду. Блядь, у меня же время же идет, я совсем забыл. Вы чё, блядь, на меня тут это... Накинулись-то, время же идет, точно, блядь, точно, ёбаный в рот. Подождите, пацаны, 5, 4, 3, 2, 1, стой! Успел вроде. Я успел! Успел же, да? По-моему, успел. Пожалуйста, успел. Хорошо. Я забыл, что у меня время идет. Я что-то такое. О, попиздим их сейчас, порастреляем.
А у меня там уже тикают, там это, туда-сюда. Молодец, блядь, Антоша такой взял, что-то затупил. Ну ладно, бывает, ладно. О, так, ну чё, увидим самого Эндрю Райана. Я так понимаю, он, видимо, создатель все-таки всего вот этого дела. Раз у него тут все-таки названа в него честь Райан Industry, плюс он там... Его ебло везде на этих статуэтках, как Ленин, там бюсты его всякие разные. Так, что у вас тут есть? Кто-то уже приходил, на самом деле, сюда вот с этим, с дробашиком. И, по-моему, он не очень помог, но мы тоже попробуем это сделать. Ой, как темно. Можно найти правду. Воистину свое время для всякой вещи. И теперь, когда я вижу тебя воплоти, я понимаю, что у меня рука не поднимется на тебя, но знай, ты самое мое большое разочарование. Твой хозяин слышит меня? Да он мне не хозяин. Ты можешь меня убить, но ты не получишь мой город. Моя сила не в огне и стали. Это то, чего паразитам никогда не понять. Свое время для всякой вещи. Время жить и время умирать. Время строить и время уничтожать. Пойдем, дитя мое. Нам осталось поговорить. Схуяли я, дитя-то твое? Кто мы, блядь, такие вообще? Что-то я не понимаю ни хера. Райан ввел программу саморазрушения ядра. Это совсем не то, что ты думал. Он намерен уничтожить весь этот проклятый город. Скорее туда. И прикончи этого маньяка, пока все не взлетело на воздух. Это прям точно прикончили? У меня, в принципе, время есть, нет? Атлас, ты давай что-нибудь мне скажи это получше. Типа вот мне прям бежать надо? Или у меня есть время тут вот поколдоебить, тут походить, посмотреть? Еще, блядь, главное, говорит, хозяин тебя твой слышит. Да он мне не хозяин вообще ни разу. Я вон повзламываю, вот автозлом использую, раз уж у меня тут есть. Посмотрю, что у меня тут интересного тоже есть. Снаряд, наводящийся на тепло, вот есть. Но я не знаю, сколько у меня их есть, они сейчас попадают все вниз, короче, такие. Вот револьверные, давай мы купим вот эти, вот эти, вот это купим. Они попадали, нет? Нет, смотри, не попадали, значит нормально, все, хорошо. Так, тут у нас что? Поменять генные штуки. Так, давай мы на самом деле поменяем что-нибудь. Аптечки дают вам больше здоровья, это хорошо. Всякий раз, потому что взламываете, это хорошо. Аптечки первого еще. Ага. Вы можете повторно обыскать контейнер трупы. Давай вот это вот мы поменяем, знаешь, на что, наверное. Блять. Давай вот так вот, короче, все-таки вот так вот, потому что там как-то это, ну, мне кажется, лучше. Так, здесь у нас что, аптека, соответственно, все вот это все лутаем. Все равно мы не пользуемся этим вторым поиском, который якобы очень классный, очень, типа, полезный. Мы его как-то вообще игнорируем с тобой. Так, давай мы еще, наверное, докупим до того, что у нас, блять, надо было автозлом делать. Так, секунду, подожди. Куда ты идешь-то у меня? Куда ты идешь? Стой. Ясно, я не успел. Да, устройство закоротило, хуй с ним. Давай взломаем вот так. Не будем себе мозгу ебать. Нихуя, тут и нету. А тут и нет патронов, оказывается. Бляха, плохо. Ну давай купим пленки. Ладно, хуй с ним. Чуть-чуть купим пленочки тогда. Ну и все, получается. И все как-то. Особо у нас ни хера и не осталось. Тут как-то все так темно, господи. Наверх куда-то можно зачем-то подняться. Зачем я сюда поднялся? Чтобы что? Пока не понял, короче. Так, ладно. Тут еще наверх можно подняться, сюда, соответственно, нельзя. Я так понимаю, вот это вот у нас главный-то путь, куда нам нужно. Где, собственно, Эндрю Райан, вы мне объясните? О, тут что-то можно куда-то пройти. Ну-ка, давай пойдем сходим. Не знаю, куда мы идем, но пойдем сходим. Ага. Так, выбивай нахуй. Выбивай. А нам сюда и надо, подожди, наверное. Стой. Ну-ка, дай-ка я тут посмотрю. Что-то есть еще? Нет? Осталось? Не, нихуя не осталось. Я думал, вон туда можно прям пробраться. Ладно, без проблем. Пойдем тогда сюда. А раз у нас тут проход, сюда мы и пойдем. Так, вот сюда, вот аккуратненько по стелсу. По стелсогончику. Ага. Хотя вроде тут ничего не предвещает беды, и туда особо не проберешься. Ну давай, спрыгиваем. Would you Kindly? Что-то не мог бы ты... Kindly, хуй знает. Состояние младенца какого-то. Что написано-то, блядь? Объясните мне. Ну давай ты. Доктор Сушон. Так. Клиент Пантея Футуристикс. Возраст младенца 1 год, вес 58 фунтов, мускулатура крепкого 19-летнего мужчины. Чего? Результаты неутешительные, но в пределах ожидаемого. Это как, блядь?
В смысле, возраст младенца 1 год, блядь, а мускулатура 19-летнего. Ну-ка еще давай. Это типа мы вот такие вот из пробирки, блядь, какие-то Моя хуи. собачка. Какая хорошая. Спасибо, папа Сушон. Хочу, чтобы ты сломал ей шейку. Чего, блядь? Сломай этой милой собачке шейку. Нет, прошу вас. Сломай собачке шейку. Будь добр. Нет. Нет. Ай, блядь. Я что, блядь, плакать в игры захожу или что, нахуй? Что за хуйню вы мне включаете, блядь, такую жесткую? Так, а это у нас кто, соответственно? Фонтейн лысенький, Эндрю Райана я узнал. А Сушон, вот он, блядь. Он похож на этого, из этого, блядь, где Breaking Bad, короче, этот, который держал там чикен какой-то чикен. Тененбаум, Жасмин Жален, хуй знает. Я так понимаю, вот это Атлас, скорее всего. Ну, возможно. Возможно, Атлас. Жасмин Жален. А, бля, это которая выступала там что-то, кто-то куда-то. Ладно, хорошо. Тут, кстати, нету... этого, блядь. Как его зовут? Коэна? Или это Коэн? Нет, это Райан, блядь. Он появляется снизу постоянно, это Райан. А Коэна нету. Так, хорошо, куда идем-то? Куда идем, Райан, блядь? Ты куда ускакал-то так далеко? Андрюшечка, блядь. Андрюшечка, ты что мне включаешь какие-то страшные записи? На них, блядь, собак убивают. Совсем ебанулся, нет? На них что-то вообще все как-то неутешительно. Блядь, там можно было пройти же. И теперь он идет за мной. Здорово, В конечном блядь, итоге, Райан. Чем отличается человек от раба? Деньги? Власть? Нет. Человек делает выбор. Раб повинуется. Думаешь, у тебя есть воспоминания? Ферма, семья, Что-то было, да. самолет, катастрофа. Ну, было, да. И потом это место. Но была ли там и вправду семья? И потерпел ли самолет аварию? Или его угнали? Чего? Заставили сесть. И сделал это не человек. Нечто выращенное специально, чтобы идти как лунатик по жизни, пока его не включит некая простая фраза хозяина. Был ли послан на убийство человек или раб? Человек выбирает, раб повинуется. Входи. Я сейчас что-то подохуел немножко, если честно. Здорово. Остановись, будь любезен. Будь любезен. Слова, имеющие власть. Знакомые слова? Пожалуйста. Пожалуйста. Пожалуйста, сделай это. Пожалуйста, найди. Пожалуйста. Пожалуйста. Пожалуйста, найди Райана и убей этого мерзавца. Это просто как вежливость, нет? Сядь, будь любезен. Встань, будь любезен. Блять. Беги! Стой! Повернись! Человек выбирает. Раб повинуется. Так мы что, какой-то хуй выращенный из пробирки? А как мы тогда выбирали, убивать девок Тененбаум или нет? Вот опять же. Убей! Человек выбирает. Раб повинуется. Повинуйся! Живее! Бери генетический ключ Райна. Фу, блять. Любезен, сунь его в эту чертову машину. Что-то я выпал, короче. Что-то вы что такое вбросили-то, блядь? Ебануться.
Вы чё так сюжет-то по... Блядь, ебать тебя в рот. Охуеть. Так мы вообще, получается... Так, нет, ну у меня не состыковочка. Не состыковочка-то есть. Мы как тогда выбирали то, что Тененбаум убить или там это помиловать вот этих вот девок, типа и тому подобное. Золотые кинопленки. Да не надо, блядь, подожди. Стол обыскать. Я вижу, что золотая кинопленка у нас найдена. А как мы тогда выбирали, если мы типа вот, ну, человекоиды, блядь? В смысле, нет, человекоиды. Типа говорит, будь любезен, вставь. Так а давай я не буду любезен и не буду нихуя вставлять-то, нет? Давай я не буду нахуй вставлять. Тут есть вот этот вот выбор концовки, нет? Я просто, у меня есть такое предположение, что сейчас все идет как-то к концу. Как будто бы. Давай-ка мы нахуй пойдем. Там вот какая-то была штука, мы можем в нее залезть, нет? Блять, будь любезен, говорит. Я выбираю, я человек. Давай я выбираю нахуй Атласа послать, давай? О! Давай я нахуй Атласа пошлю, давай. Блять, нет, не получается нахуй Атласа послать. Что-то я думал, какой-то это запасной путь. Давай, Атлас, в пизду иди, нет? Зачем здесь медичка? Подожди. Зачем медичка? Зачем она здесь? Подожди, ну давай я ее, конечно, ёбну. Может, сейчас будет какая-нибудь драка-ебака, я не знаю, мало ли. Не, мало ли будет. Хорошо, подожди, давай я схеракну ее. Я не знаю, что сейчас дальше будет, потому что представляю, что сейчас мы что-то сделаем. Атлас скажет, типа, блядь, молодец, там собачка. И хуяк титры такие пойдут. Так я пока не хочу, подожди, не-не-не. Давай на всякий случай вот это сделаем. Хорошо, успешный взлом, давай. Тут мы будем... Ладно, хорошо. Че, активировать? Активируй. Что это? Ну, мы активировали витокамеру, ладно. Нахуя мы это сделали, не знаю. Все, точно нету никаких вариантов? Ну, пошли, ладно. Пошли, хорошо. Давай. Отмена самоуничтожения использовать. Давай. Отменяем, хорошо. В принципе, нормальная тема. Но я не хочу Атласу подчиняться, блядь, больше. Отличная работа, парень. Пора заканчивать наш маскарад. Никакого Атласа нет. В смысле? И не было. Человеку в моем положении не обойтись без поддельных имен. Блядь. Как-то раз был В смысле Фонтейн? притворялся. Но ты так старался, что, полагаю, Ты тот хуй, который... Блядь. Фонтейн. Сука. Ты очень тихий, Фонтейн, пиздец. Тут более-менее слышно. Пиздец, я просто был собачкой по его побегушках. Ебануться. Пиздец. Чё за серия, блядь? Что такое? Что? Осторожней, мистер. Хорошо, я буду осторожен. Я буду. Все. Я осторожен, пиздец. Я сама осторожность. А чё, почему девочка мне сказала быть осторожен? Мне Тененбаум сейчас поможет, нет? Почему она мне сказала быть осторожным? Да, блядь, сколько вас здесь, ёбаный в рот. Все, мне надо отключить тревогу. Где она отключается? Где-то здесь было. Подожди. О. Девчата, я иду. Все, пошли. Да, я иду. Куда? Блять, я в ахуе. Что происходит? Одни мозги ломать. Я, блядь, какая-то это из пробирки, я не знаю, блядь, Капитан Америка выращенный. Не, да, Капитан Америка. Мне там, блядь, 1 год, еще что-то. Тененбаум мне помогает, потому что я не уебан, а нормальный человек. Прощением, дитя. Она меня, походу, и создала, Добро блядь. пожаловать в твой родной город. Еще и этот, блядь, Атлас, не Атлас. Сына Фонтейна, да? Теперь ты знаешь правду. Ты был его орудием. Тебя вернули в восторг, чтобы ты спас его. Так, а что ты раньше-то не сказала, если ты знала? Ты спас моих малышек. Я перед тобой в долгу. Пока ты спишь, я Фу, уберу блядь. часть ментального влияния Фонтейна. Он больше не имеет над тобой полной власти, однако способен еще потянуть за ниточки. Спасибо, И мать. это будет неприятно.
Спасибо, мать. Охуеть, Мы поместили бля. в твой разум массу замков и запоров. Ага, У Фонтейна есть большая часть ключей, но не все. ага. Сушонг создал твой разум, научил Фонтейна управлять тобой. Ты можешь найти ответы в квартире Сушонга.